Всем привет! Сегодня мы поговорим о том, как создать пассивный доход даже с небольшой суммы. Финансовая грамотность, криптовалюты и инвестиции – это не просто тренды, а инструменты, которые могут реально изменить жизнь. В этом видео я покажу вам, где находится супербыстрый растущий поток в проекте Cashflow, и мы разберемся, действительно ли он дает возможность приумножать капитал намного быстрее, чем традиционный растущий поток. Также мы узнаем, что такое криптовалюта и насколько она безопасна в хранении. И как мы знаем, что один из финансовых инструментов проекта Cashflow является криптовалюта e -currency. А вообще кто-то задавался вопросом, что такое криптовалюта, как она появилась и зачем она нужна? Как мы знаем, что криптовалюта это цифровая виртуальная валюта, которая существует исключительно в сетях интернет, используя криптографию для безопасности, а также технологию блокчейн для прозрачности и децентрализации. И в отличие от обычных фиатных валют, такие как доллары, евро и так далее, Криптовалюта не выпускается и не контролируется государственными финансовыми учреждениями. Хотя первые идеи о создании цифровых денег зародились еще в далеких 1990-х годах, но реализовать их удалось только лишь в 2009 году с запуском биткоина, первой полноценной в мире криптовалюты. Ее создал человек, а может быть это и группа людей, под псевдонимом Сатоши Накамото. Вот так выглядит бюст Сатоши Накамото, установленный в Будапеште. А вот памятник, установленный в Швейцарии. И что самое интересное, если смотреть на этот памятник с разных сторон, то он вроде бы как пропадает. Ну, такая конструкция этого памятника. В честь Сатоши Накамото названа и разменная единица биткоина, своего рода виртуальная копейка. Стоимость всех криптовалют обозначается в Сатоше девятизначными числами, что и является диапазоном, в пределах которого может подниматься и упускаться их стоимость. И да, мы привыкли с вами, что в большинстве фиатных валют основная единица делится на 100 разменных монет. К примеру, 1 доллар равен 100 центам. Однако в мире существуют фиатные валюты и с другим соотношением. 1 к 1000, к примеру, это динары. И даже существует валюта, основная единица которой делится всего на 5 разменных монет. Ладно, не будем уходить от темы. И причиной создания биткоин, Стала реакция на мировой финансовый кризис в 2008 году, когда стало очевидно, насколько уязвима мировая финансовая система, зависящая от банков, инфляции и политических решений. Накамото предложил альтернативу: систему, где деньги не контролируются централизованно и не подвержены произвольной эмиссии. Криптовалюта позволяет передавать средства напрямую от одного человека к другому, без посредников, банков, правительств, платежных систем. Это особенно актуально в странах с ограничениями или высокой инфляцией. В сравнении с банковскими переводами, особенно международными, транзакции в криптовалюте происходят быстрее и с меньшими затратами на комиссию. Любой человек с доступом к интернету может создать криптокошелек и пользоваться цифровыми активами. Это открывает двери миллионам людей по всему миру, у которых нет традиционного доступа к финансовым услугам. Многие рассматривают криптовалюту как способ инвестирования. Несмотря на волатильность, рынок привлекает возможностью значительного роста активов. Кроме того, развиваются такие направления, как DeFi, NFT, токенизация активов, создавая этим самым целую финансовую индустрию. Также многие криптовалюты имеют ограниченное предложение, например, там 21 миллион монет. Это делает их похожими на цифровое золото, можно так сказать, которое способно сохранять ценность со временем. Такая себе своего рода защита от инфляции, можно сказать. Все транзакции по криптовалютам записываются в блокчейн, это децентрализованная база данных, которую невозможно подделать, взломать изменить задним числом. Это делает систему надежной, прозрачной и защищенной от мошенничества. Таким образом, криптовалюта это не просто электронные деньги, а новый этап эволюции финансовой системы, которая дает людям больше контроля, прозрачности и возможностей. Сегодня криптовалюта это целая экосистема с биржами, кошельками, блокчейн-проектами и множеством способов использования. От оплаты услуг до участия в инвестиционных потоках. И все больше людей по всему миру изучают финансовую грамотность, инвестируют в криптовалюту и ищут альтернативные источники дохода. А блокчейн используется не только в деньгах, а и в контрактах, голосовании, идентификации и во многих других направлениях. И многие сталкиваются с вопросом, насколько же криптовалюта безопасна в хранении. Первое, с чем сталкивается новичок в криптомире, это выбор кошелька. И у многих возникает страх. А что если кошелек пропадет? Я потеряю все деньги? Нет, на самом деле это не так. Все криптовалютные кошельки, такие как Trustwallet, Metamask, Exodus, Koinami и другие, это всего лишь интерфейс для доступа к вашим активам, а не сами активы. Ваша криптовалюта не хранится на самом кошельке, а хранится в блокчейне, в децентрализованной сети, которую невозможно стереть или отключить. И доступ к вашим средствам обеспечивает сид-фраза это набор из 12 слов, который создается при регистрации кошелька. И эта фраза ваш личный ключ ко всем активам. Если ваш телефон сломается или приложение исчезнет. Благодаря этой сид-фразе вы можете восстановить доступ к своим активам. Вы всегда сможете восстановить доступ, просто введя сид-фразу в любой другой кошелек который поддерживает нужную блокчейн-сеть. К примеру, если вы храните ваше USDT на сети Tron TRS-20, то чтобы восстановить доступ, вам нужен кошелек, который поддерживает доступ к этой сети Tron. Metamask, к примеру, по умолчанию поддерживает Ethereum. Поэтому если у вас USDT, вы захотите восстановить ваши средства и введете вашу сид-фразу в кошелек Metamask, ваше USDT вы там не увидите, потому как Metamask не поддерживает систему Tron. Поэтому ищите кошелек, который поддерживает вашу валюту. Трасвалы, Тронлинк, Леджер, Trezor их множество есть на самом деле. Проблем это не составит. Важно помнить, никогда и никому не передавайте вашу сид фразу даже службе поддержки. Это 100% мошенники. Храните ее офлайн и в надежном месте. Потому что потеря сид фразы это полная и необратимая потеря ваших средств. И вообще, если вы всерьез работаете с криптовалютой, советую вам обзавестись аппаратным криптокошельком типа Ledger, Trezor, ну их множество есть на самом деле. Ну, либо же создать холодный криптокошелек, его можно создать даже с обычного мобильного телефона, которым вы не пользуетесь. Весит этот кошелек где-то около 70 гигабайт, просто скачиваете его на ваш телефон, отключаете его от интернета и всех сетей. И таким образом у вас с обычного телефона получается холодный крипто кошелек. Ну и понятное дело, что аппаратные крипто кошельки мы покупаем новые, только у официалов, а не как мы любим там где-то на OLX и маркетплейсах. Это же обеспечивает большую безопасность для ваших активов. Также я не советую использовать для хранения ваших криптоактивов биржи, потому что биржи это централизованные платформы, и те деньги, которые находятся на бирже, по сути, можно сказать, это не ваши деньги. Можете это проверить. В ноябре 2022 года соскамилась одна из крупнейших бирж FTX. Чтобы вы понимали, уровень этой биржи был на уровне биржи Binance. И все люди, которые держали свои вклады и свои накопления на этой бирже, естественно, их потеряли. Поэтому настоятельно рекомендую хранить ваши средства через сид фразы на блокчейнах. Также хочу предупредить новичков касаемо нашей темы видео о сид фразах что в интернете сейчас очень много мошенников, как мы знаем, это просто рассадник мошенничества, и очень часто мы можем встретить под видео, либо где-то в комментариях, в сообщениях, где будет написано, вау, классное видео, у меня тут есть вот 12 слов, и я не знаю, как мне там что-то сделать с моими деньгами. Не ведитесь на это, это мошенническая схема, вы действительно ведете эти 12 фраз, зайдете в кошелек, там будут эти деньги, но вы их не сможете снять. Потому что для того, чтобы их снять, система у вас попросит, чтобы вы завели туда токены какие-то там своего рода. И после того, как вы заведете туда токены, эти токены автоматически спишутся. А USDT там так и останутся. Либо эфириум, либо там что там будет. Поэтому ни в коем случае не будьте наивными и берегите ваши финансы и сбережения. Потому что криптовалюта безопасна ⁇ это только тогда, когда вы сами соблюдаете базовые правила безопасности. Все в ваших руках, можно так сказать. А мы идем в наш кабинет Cashflow искать, где же находится супербыстрый растущий поток. Помчали? Итак, друзья, мы находимся с вами в кабинете проекта Cashflow. Все полезные ссылки вы найдете в описании под этим видео. Также не забывайте ставить лайк, подписываться на канал. Также пишите ваши комментарии под видео. Это помогает искать более интересные темы для новых видео. Как мы видим, у меня все стабильно. Со своей суммой я еще работаю на Fast Flow. Запускаю потоки быстрые и супер быстрые. Также это делаю на испанской ветке, потому что она тоже работает с валютой евро. И сегодня я хотел бы обратить ваше внимание на механику потоков. Давайте посмотрим, к примеру, создать поток. И в Fast Flow, в быстрых потоках, у нас есть обычный и супер, то есть быстрый, который работает 15 дней. Также в Start Flow у нас есть премиум, стандартный, ускоренный, обычный. Но если мы перейдем в растущий поток, мы увидим, что здесь такой функции нет. Но смотрите, друзья, какие варианты у нас есть. Если мы зайдем в наш кабинет и создать поток, Найдем здесь растущий поток. Мы видим, что для того, чтобы получить плюс 100% к нашему потоку, нам здесь нужно 1000 евро. Также, если мы пойдем на английскую ветку, зайдем создать поток, найдем здесь растущий поток и мы видим, что для получения 100% нам нужно 1000 фунтов. Это еще больше даже, чем 1000 евро получается. Ну и по сути также и на польской ветке. Но если мы пройдем на ветку Киргизстана, киргизскую ветку, то здесь мы увидим, что для получения 100% нам нужно 10 тысяч сом всего-навсего. Что такое 10 тысяч сом? Давайте посмотрим курс сома. Если мы введем 10 тысяч сом, у нас получается 103 евро, по сути 104. Также здесь можем посмотреть на стабильность этой валюты. Смотрим за 5 лет, один раз только вот был скачок, она упала до 0,8 там что-то центов. Ну а так, в принципе, она довольно-таки стабильная валюта. Значит, что получается? Что на киргизской ветке при запуске потока в 100 евро мы получаем 100%. А как мы помним, что на европейской ветке при запуске 100 евро мы получаем всего лишь 60% к нашему потоку. Давайте же с вами проверим, есть ли тут какой-нибудь подвох. Но мы с вами не будем играться со 100 евро, ведь по сути никому не интересно результат в несколько евро, потому что по сути это чашка кофе. И возьмем, к примеру, 1000 евро. Как мы видим, что на европейской ветке 1000 евро нам дает 100%, а на киргизской ветке 1000 евро это где-то приблизительно 100 тысяч сом, нам дают 150%. И давайте же посмотрим, сколько нам нужно евро для 100 тысяч сом. Так, чтобы мы сравнивали евро с евро, то есть, чтобы нам было удобней. Давайте пойдем в наш Money Storage. Заодно зафиксируем курс нашего e как мы видим, он 17 и 49. В общем, 17,5 евро на данный момент у нас e Давайте нажмем обмен валют и введем сюда нам нужно евро. И здесь нам нужны сомы. Все правильно. Итак, чтобы нам получить 100 тысяч сом, нам нужно 1053 евро потратить, чтобы купить 100 тысяч сом. Что же у нас получается? Чтобы запустить поток на европейской ветке, нам нужно 1000 евро плюс экаренцы, e а на киргизской ветке нам нужно 1055 евро. Именно столько нужно будет потратить, чтобы получить 100 тысяч киргизских сом. Давайте вернемся же обратно и посмотрим, сколько нам нужно потратить экаренсов. Итак, для европейской ветки нам нужно потратить на 1000 евро 14,48 экаренса. И на киргизскую ветку, для того, чтобы запустить поток на 100 тысяч киргизских сом, нам нужно потратить 22,69 экаренса и, как мы помним, курс нашего экаренса 17,5, поэтому вот что у нас получается. То есть нам нужно для евро ветки 14,5 экаренцев и для киргизской ветки 22,69 экаренцев нужно добавить. Теперь, исходя из курса экаренса 17,5 евро, нам нужно потратить на европейскую ветку 253 евро. И на киргизскую ветку 397 евро на экаренце. Таким образом, у нас получается, что для того, чтобы запустить поток на европейской ветке, нам нужно 1253 евро, а на киргизской ветке нам нужно 1452 евро. По сути, разница составляет 200 евро между 1452 и 1253. Но также не забываем, что... 100 тысяч киргизских сом это у нас 1055 евро. А это означает то, что сумма в потоке у нас по соотношению к евро получается тоже больше. К примеру, здесь у нас 100% добавляется к потоку, значит сумма в потоке у нас будет 2000 евро. А здесь вот если бы у нас тоже бы добавлялось 100% к сумме потоку, то у нас было бы 1110 евро. Но так как у нас здесь добавляется 150%, то в нашем потоке получается. А что у нас получается? Давайте посчитаем: итак, берем наши 1055 евро и добавляем к ним 150 процентов. Что мы видим? Что с 1055 евро 150% это будет 1582 евро. Нажимаем равно, мы видим, что в нашем потоке. Будет 2637,5 с половиной евро. Итак, мы видим, что на европейской ветке у нас в потоке будет 2000 евро. А на киргизской ветке у нас в потоке будет 2637 тысячи евро. И теперь, как мы знаем, эти суммы перетекают каждый день в нашу копилку. Кто не знает, как работает растущий поток, на моем канале вы можете найти видео, и там все подробно описано как он работает. Теперь, что мы видим? Что через 6 месяцев на европейской ветке у нас в копилке будет 1760 евро за 6 месяцев. А на киргизской ветке у нас будет в копилке 220 тысяч сом за 6 месяцев. Давайте же переведем сомы в евро. Для этого идем в наш Money Storage. Итак, мы видим, чтобы нам было запустить поток на киргизской ветке, нам нужно было купить сомы. То есть мы тратили евро. 1053 евро мы потратили. Но в обратную сторону оно так не работает, потому что если мы захотим продать 100 тысяч сомов, то мы не получим 1053 евро. Вот вам результат. То есть мы теряем 20 евро с этой суммы. То есть по сути ну 2% можно так сказать мы теряем. Это когда мы отдаем 100 тысяч сом. Но нам нужно посмотреть, сколько же будет у нас когда мы отдадим 220 тысяч сом. Вписываем сюда 220 тысяч сом это по сути, как бы мы просто продаем наши сомы опять же в Money Storage и меняем, получаем евро. Получилось у нас 2271, ну, по сути, 227, 2275 евро. Если мы продадим наши 220 тысяч сом, по сути. Давайте это просмотрим здесь. Итак, мы видим здесь, что через 6 месяцев мы получаем на европейской ветке 1760 евро в нашей копилке, а на киргизской ветке мы получаем 2275 евро в нашей копилке. И многие скажут, ну да, есть разница, разница небольшая, потому что мы тут на киргизской ветке теряем на обмене евро и сома в Money Storage. Плюс нам нужно здесь больше экаренсов. Но давайте же заглянем немножечко в будущее. То есть на дальнейшее продвижение нашего потока. И если мы перейдем, к примеру, опять же, в наш растущий поток. Киргизская ветка где-то тут была вот. И мы видим, что при открытии потока на 100 тысяч сом мы получаем 150%. То есть что у нас получается? У нас в потоке будет 250 тысяч сом. И давайте пойдем в чат GPT и посмотрим. Вот я задал ему такой вопрос. Привет, у меня есть кошелек, в котором 250 тысяч сом. И есть копилка, в которую каждый день я перекладываю деньги с кошелька. Первый день я кладу 0,3%, второй день 0,31% и так процент увеличивается по 1 сотой в день. И через сколько дней с моего кошелька в копилке окажется 100 тысяч сом. И чат GPT просчитал мой запрос. И чтобы накопить 100 тысяч сом в моей копилке, потребуется всего 76 дней. Ну, учитывая выходные, то есть как бы в воскресенье у нас наша кнопка не работает, то можно проще сказать, для того, чтобы получить 100 тысяч сом в копилке, нам по сути нужно 76 раз нажать на кнопку получить выплаты. И опять же я спросил у чата GPT, если бы мы получили к нашей сумме не 150%, то есть не 250 тысяч СОМ бы у нас было, а 100%, тогда бы у нас было бы в потоке 200 тысяч СОМ. Да? 100% со 100 тысяч, это у нас 200 тысяч СОМ, ну как на европейской ветке. И тогда, чтобы нам получить бы наши 100 тысяч СОМ в копилке, нам потребуется 92 раза нажать на кнопку. То есть ощущаете разницу, да? Для того, чтобы нам реинвестировать опять 100 тысяч СОМ, и получить еще 150%, нам на киргизской ветке нужно всего лишь 76 раз нажать на кнопку. А для того, чтобы это сделать на европейской ветке, где у нас вот европейская ветка, здесь мы получим 1000 евро в нашу копилку. И для того, чтобы реинвестировать со 100%, нам нужно для этого 92 раза нажать на кнопку. Вот так это будет выглядеть, чтобы вам было понятнее. То есть здесь наша, нашу тысячу в копилке мы получим за 92 раза, когда нажмем на кнопку, а здесь нашу 1055 евро, ну эквивалентно, если мы переведем суммы в евро, то мы получим через 76 раз нажатие на кнопку. Таким образом у нас получается, что поток на киргизской ветке растет намного быстрее. Этот маховик набирает обороты, набирает свою скорость намного быстрее, чем на европейской ветке. То есть здесь наш росточек быстрее превратится в наше денежное дерево, можно так сказать. Потому что, чтобы нам реинвестировать нашу 1000 евро на европейской ветке, нам нужно 92 раза нажать на кнопочку. А это где-то будет у нас 3 месяца и 2 недели, по сути 3,5 месяца с выходными, если взять. И через 3,5 месяца мы сможем только реинвестировать нашу 1000 евро и получим при этом 100% к сумме нашего потока. 2000 евро. А на киргизской ветке, для того, чтобы нам получить наших вот 100 тысяч сом, в нашей копилке, что эквивалентно 1055 евро, нам нужно, по сути, сделать 76 кликов. Ну, плюс выходные, это будет где-то, ну, 3 месяца. То есть экономия где-то у нас в 2 недели. Но тут мы плюс получаем еще 150% к нашему потоку при реинвестировании этой суммы. И таким образом здесь у нас сумма в потоке будет расти быстрее. И, естественно, для того, чтобы получить... Сумму в потоке для реинвеста 150%, нам нужно будет меньше времени, то есть меньше раз нужно будет нажимать кнопочку. И если там за один раз мы здесь экономим две недели, за следующий раз мы уже экономим 4 недели, а это уже месяц. А так как тут сумма будет в потоке больше, то значит мы экономим даже больше, чем месяц. И оно так по нарастающей получается, что наш росточек растет в этом потоке на киргизской ветке намного быстрее. Поэтому можно считать, что наш стандартный растущий поток на киргизской ветке работает как супербыстрый растущий поток. Благодаря тому, что мы здесь получаем больше процент при открытии потока и при постоянном его реинвестировании, этот поток развивается намного быстрее. И если брать в долгую, то уже практически через 10 месяцев вы ощутите разницу между киргизской веткой и европейской веткой. По сути, как найти супербыстрый растущий поток проблем не составит. Как он работает, мы с вами тоже разобрались, сравнили два потока на европейской и на киргизской ветке. Ну а если у вас есть какие-либо сомнения, пишите в комментариях под этим видео, обязательно разберемся. Да и вообще что-то пишите, потому что это помогает создавать видео на более интересную тему. Ну и если вам понравилось, с вас лайк, подписка, ну и также все полезные ссылки, как вы помните, вы можете найти в описании под этим видео. А я с вами прощаюсь, до новых встреч.